Друзья, у меня плохие новости. У меня есть подозрение, что я немного ебанулся. Всем привет, ребята, с вами снова я, Афан. Вы находитесь на канале Afan Music. Afan of Music, sorry, это бывает. И сегодня у нас небольшая такая мини-рубрика на канале, где я буду разбирать и смотреть, реагировать не какие-то отдельные треки, а новинки недели. И сегодня у нас 4 трека, которые мне интересны, и они вышли на этой неделе. А именно, сегодня мы с вами послушаем Ugly Stefan, Не волнуют, Love Double Six, Fit Anichemi, и еще час, Bushido Joe, Водила, и 163 On My Neck, Fit YNJ, Stop Today. Вот. Интересно это послушать, все эти 4 трека, наверное, больше всего 163 On My Neck интересно послушать. Потом на втором месте Bushido Joe, третье Ugly Stefan, четвертое Love Double Six. И, наверное, мы с него и начнем. Погнали. Итак, к слову, в этой рубрике под названием «Новинки недели» я буду быстро проходить по трекам, не слишком долго на них реагируя, потому что 4 трека в одном видео нужно быстро уложиться. И у нас Love Double Six первый. Я его особо не слушаю, но все равно это культовый артист, и послушать его будет интересно. Интересно, свет включить? А как-то ничего не меняется. Короче, погнали, слушаем. Интересно, как она же Еще час. Последняя слеза. Все, что я тебе дала. Не можем вечно спать. А теперь никогда. В одиночку потеряться в этих мыслях. Меня не найти, где не надо искать. Последний шанс кажется очень нужным для нас. Мы умерли вчера, есть только ты и я. Что из тебе сказать? Но мне это тебя еще час. Не передумаю ли я, не знаю. Есть мы или нет. Мне так много, что из тебе сказать. Но мне ехать до тебя еще час. Но мне ехать до тебя еще час. Но мне ехать до тебя еще час. Ну что я могу сказать, пока играет трек? Оставшееся время. Вроде неплохо, вроде классно. Мне лично понравилось. Я думаю, я добавлю. Но, как по мне, у Ани не получилось. Не знаю, как-то... Она не ложится на этот бит, мне кажется. Но, в целом, я добавляю в трек-лист, и мы идем дальше. Итак, следующая новинка на очереди — это «Не волнует» от Ugly Stefan. К слову, парню 15 лет, его тоже, он тоже Степан, да, поэтому я думаю, ну, нет, я, в принципе, его некоторые песни слушал, да, вот, поэтому, да.
Интересно, что он здесь делает, честно. Так что бит сделал Трипсайд, который, кстати, недавно такую охуеннейшую песню замутил, друзья. Под названием «Е». Кто не видел реакцию, обязательно посмотрите. Ну а мы без лишних слов начинаем слушать. Подождите, что-то залагало. Так, все, у меня все отлагало, я не понял, что это было, погнали. Секунду, хочу сразу сказать, неужели это хайпер-поп? Ну, бит сделал трипсайд, так что возможно. Короче, слушаем. Это хайпер-поп, это хайпер-поп. Не уверен, что у него до этого было что-то похожее. И почему-то уверен, что у него не было чего-то похожего. Но это как минимум необычно. Как минимум необычно. И лично я это добавлю на самом деле, потому что в самом деле это хайпер-поп от Агли Стефана, который звучит неплохо. Вполне неплохо. Конечно, до Ею или там до Ею далеко, но тем не менее. Короче, мне понравился трек, идем дальше. Итак, ну что ж, следующий трек от Бушида Джо, «Водила», сниппет которого гулял на просторе интернета еще очень и очень давно. На самом деле, я думаю... Так, простите секунду, я забыл... текст. Сори, забыл. Ничего страшного. Вот. В самом деле, как бы, сниппет гулял очень долго, и интересно, что из этого вышло в итоге. Слушаем. Когда я был неизвестен, они все боялись. Я скрывал потенциал, типа я стесняюсь. Я не пожал вам руку, потому что незнакомы. Я не пожал вам руку, чтобы знали, я все вот помню. Я не начну диалог с тобой, на мне о чем? А? Это моя машина. И припев. Водила чувствует мой вайп, он начинает шашковать. Ай. Молодой Бушидо Джо, я должен все забрать. Ай. Еду 220, чтобы работать, а не спать. Ай. Тебе тут нечего ловить, и я не буду врать. Водила чувствует мой вайп, он понимает, с кем он едет. Шку-шку. Видишь мое имя в чартах, бро, ты хочешь кредит. Мне плевать, что ты базаришь, бро, он просто бредит. И к чему все разговоры, что... Не, он дальше не уедет. Как видишь, я уехал под моей жопой бэха, и мои идеи успешные. Многие, да. Вы все для меня смешные, я буду откровенным, что мои поступки грешные. Все, наверное. Я держу Нину, я не могу спать. Если лягу с ней, то я сломаю кровать. Хочешь, чтобы я выступил за сотку, а ты допустил ошибку, ведь там не хватает нолика. Лямчик. Со мной красивая тат. У нее большая жопа, она трется об мой глаг. I got big rocks, feeling like I'm cake black. Бушидо Джо реальный, так тебя финесит твой плаг. У меня есть шутер, и он выглядит как Дональд Дак. Если со мной шутишь,
Ладно, я стелю гладко. Как много детей в рэпе, я трэп-матка. Скажи, в чем сила, братка? Водила чувствует мой вайп, он начинает шашковать. Молодой Бушидо Джо, я должен все забрать. Еду 220, чтоб работать, а не спать. Тебе тут нечего ловить, и я не буду врать. Водила чувствует мой вайп, он понимает, с кем он едет. Видишь мое имя в чартах, бро, ты хочешь кредит. Не плевать, что ты базаришь, бро, он просто бредит. И к чему все разговоры, что... Не, он дальше не уедет. Четко. Просто четко. Я думаю, ожидания были оправданы. Такой... такой голос под такой бит идеально ложится. И мне больше нечего сказать. Идем к последнему треку на сегодня и самому предвкушаемому. Итак, ну что ж, последний трек на сегодня и трек, от которого я предвкушаю больше всего, это 163 On My Neck feat. YNJ Stop Today. YNJ мне вообще на самом деле не нравится, потому что это английский Детройт. Все мы знаем, что английский Детройт не такой хороший, только потому что Детройт это прям для русского языка. В русском языке много слов разных, то есть там можно придумывать разные панчи, то есть русский язык прям для Детройта, что про английский не сказать. Поэтому многим русский Детройт нравится больше, чем английский. И я не исключение, треки YNJ мне в принципе не нравятся, я его не слушаю, и боюсь, что трек будет на самом деле не очень из-за него. Но мне интересно, как Рома здесь делает. И да, просто к сведению, мне пришлось сделать это гораздо позднее, вот именно этот трек. У меня были небольшие проблемы, мне надо было отходить надолго. Ну ладно, в общем, не дело... Короче, погнали слушать, все. Просто говорю свою душу, shoutout YNJ. Я только что вышел с душа, дышишь every day. Маленький пацан, слушай, no shit talking for the day. Like I'm dead serious. Talking about love and shit. But for real, like how can I talk about love if I only love my mama? That's crazy. But that's me, what's up? Huh? I'm sorry? You wanna tell me something? Окей, listen. Я помню дни, не мог найти в себе любовь. Сейчас с ней купаюсь, спустя полчаса. Из-за рэп-дерьма я с ней ругаюсь. Меня... мне самому... Да, мне самому так жалко и так больно, но я с ней прощаюсь. И мои мысли меня несут туда, вдаль, там, где космос кончился. Мой стакан полный, мой лучший друг в окно сбросился. Меня пугают отношения и как мы с тобой смотримся. Мне кажется, как будто дальше мы с тобой чокнемся. Меня пугают эти люди, пугают их лживый стержень. Я не хочу с ними играть дружбу, лучше сдохну здесь же. У меня есть... у меня есть деньги. Я хочу летать в небе, но меня улица держит. Ты знаешь, деньги могут удовлетворить волю, но ты еще должен знать, они не избавят от боли. Жизнь этих фейкных синглов, моя в альбоме, мои пристрастия заставляют предпочитать спрайт коля. Но я помню, я был броком, я помню, ничего не было. But right now I'm that high, так же высоко, как не было. У меня был брат родной, но бах, его как не было. Я видел тех, кто рэпит за рич лайф, и на них льда не было. Я вообще хотел бы, чтоб ты меня от всех скрывала. У меня проблемы, только за сегодня пару раз срывала. И все... эти темы, не уверен, что это с тобой бывало. Ты мне не братишка, ты другой мамы сынишка. У меня мыслишки, кинул их на бит быстро слишком. Ты в моей тишке, но кто этот с тобой парнишка? Я тебя ревную, не говори ей, дам. Не выдавай ей все свои чувства. Почему я так громко читаю рэп, когда мне грустно? Я научился хорошо скрывать тот факт, что мне пусто. Вы говорите, у вас талант, пацаны, что-то не густо. У меня крю больше твоей, но больше тебя одиноко. Ты просто нытик, а я нытик от бога. Вы больше всех базарите, но до сих пор где-то сбоку. На луну смотрю вверх, нужно солнце повернуть к востоку. Damn! I ain't even know what you just said, bro, but I know you was snapping. I can't understand what bro saying, I only know English. I got a bitch I don't really love, but I don't need it. I just cuss my bitch out for no reason. John Moran's supposed to be MVP, bro, it's your season. Bitch tried to cook some chicken for me, ain't got no season. Like, baby, I ain't finna eat that shit. I don't want no fucking McDonald's, I want rice and steak. Young nigga died for no reason, threw your life away. All these fucking wars going on and need to stop today. Ain't T high off one hit, she just dropped the plate. Bro got shot, had to rush my nigga to the hospital. What the doctor say? Bro still alive, it was not your day. I just came through fly as hell, but I ain't got no cape. I put all my money in the pile like I got a rake. I just pull up with it, damn. I just put up with it. I just put up with a bop, bop. I
just put up with your bitch. I keep guns, nigga, I just put up with a stick. You better run, I have Brody punch you in your shit. A 41 in this flood, yeah, that's on my wrist. I got a gun, if I shoot it, I am not gonna miss. Michael Jordan, damn. Michael Jordan for the three, I am not gonna miss. О, Будда все-таки есть, окей. Не понял. А где куплет Будды? Секунду. Так, короче, друзья, почему-то Будду вырезали из трека, и... Мне не совсем понятно, почему. Ну, наверное, из-за того, что трек слишком долгий получался. Да, Будду вырезали. Ладно, давайте послушаем, что он тут выдал. Я нашел версию с Буддой. Все усложняю, тебе нужна простота. Без всяких причин, давай расстанемся просто так. Шедл дерьмо в хее, у меня развивается простата. Взрывают голову у меня, как у простата. Это серьезные цифры. Базарю дерьмо, но для меня это серьезные рифмы. Подняли с самого дна, там где рыбы и рифмы. Но один хуй кэш не греет сильнее твоей улыбки. Я знаю, ты думаешь обо мне. Представляешь, как бы тратила мой кэш, если были вместе. Ебал твою подругу, ведь она секси. Но я ебал тебя, ведь ты у меня в сердце. Почувствую разницу, бэйби. Все четыре кармана полны кэша, я как Лил Бэйби. Был не в... отпиздил фэна, я как да бэйби. FYPM, если ты не понял, fuck you, pay me. Where my money? Ой, Фри Рио, отвечаю, он мой любимый рэпер. Ты не хочешь со мной дыма, ты беспонтовый вейпер. Да и вообще, ты мой сын Люк, да я Дарт Вейдер. Как он там дышал? Эй, сука, вроде трек был о тебя. Так, секунду, Фри Рио нас не интересует сейчас. Так, короче, что могу сказать? Я не понял трека. Ну, типа, окей, я понял, что это про то, что нужно остановить войну. Опять трек про войну, но... Зачем здесь вырезали Будду? Начнем с этого. Потом, после этого... так. Потом, почему? Ну, Ван Джей вроде, кстати, Ван Джей залетел неплохо. 163 МНК ХЗ. Короче, я не добавлю этот трек. От него было больше всего ожиданий, но он провалился. Итак, ну что ж, давайте подведем итоги. Ну, а итог у нас сегодня очень простой, максимально простой. Мы сегодня послушали с вами 4 трека, и 3 из них я добавляю себе в плейлист. А именно, Love Double Six Feet, а не чем еще час. Потом, Не волнуют от Агли Стефана. Довольно интересный хайпер-поп от него. И Водила от Души Дожо, который, ну, должен был стать хитом, и надеюсь, таковым станет. Ну, судя по звучанию, может и стать. Я не буду не говорить больше ничего лишнего. Просто всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на все. Всем удачи, всем. Пока.